Слушайте это видео до конца, и Богородица спасет от опасности вас, ваших детей и родных, исполнит все высшие прошения во благо. О, преблагословенная и всепетая Мать Господа нашего Иисуса Христа, Пресвятая Дева Богородица, Царица Небесная, Заступница Усердная и прибежище всех христиан, к Тебе ныне припадаем с умилением и теплотой сердец наших, моля заступление Твоим и помощи Твоей, и смиренно вопием. Напишите мне прошение в комментариях. Услыши молитву нашу и вознеси к престолу Сына Твоего и Бога нашего, да сподобит Он милости Своей очад наших, даруя им здравие и спасение. О, Пречистая Владычице, Мати живота и надежда нашего спасения, крепким покровом Твоим защити чад наших от всякого зла и напасти, от вражьих сетей и коварства, от болезней душевных и телесных, умоли Господа Вседержителя, да изольет Он на них благодать Свою, дабы возрослению вере православней, в страхе Божьем, в любви и смирении, укрепи их ум и сердце в исполнении заповедей Христовых, доходят они путями правды и чистоты во все дни живота Своего, о Всеблагая Мати Божия, утешение скорбящих и надежду отчаявшихся, не остави детей наших в немощи и скорби, но буди им помощница и покровительница во всяком деле благом, возведи их ум к разумению истины и настави их на путь спасения, да будут они светильниками веры, добрыми делателями в винограде Христове, усердно служащими Церкви Святей и Отечеству Своему. О Пресвятая Владычице, Заступнице рода христианского, вознеси молитвы наши пред возлюбленным Сыном Твоим, Господем нашим Иисусом Христом, да милостью будет ко грехам нашим и грехам чад наших, да дарует им крепость телесную, здравие душевное, духовное преуспеяние, и спросим у Него премудрость, Его мудрее любовь, да не уклонится от пути правды и наследует жизнь вечную. О, Пречудная и Всеславная Богородица, умоли Господа, да пребудет милость Его с чадами нашими и со всеми нами, да укрепит нас в вере и благочестии, в терпении и надежде, да будем достойны звания чад Божий. Тебе, бо яко Матери Света, не вечернего, высылаем славу, благодарение и поклонение Сыном Твоим и Господем нашим Иисусом Христом, и с обезначальным Его Отцем, и со Пресвятым Благим, и Животворящим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О, преблагословенная Мати Господа нашего Иисуса Христа, Царица Небесная и земли нашей Заступницы, Пресвятая Владычице Богородице, взыграние, к Тебе ныне с умилением и сокрушением сердец наших припадаем, смиренно молящееся и призывающее Твое всесильное ходатайство, услышанные грешные и недостойные рабы Твоя, возринанные с высоты небесной славы Твоя и милостивно, внемли молитвам нашим. Напишите мне прошение в комментариях. О Всеблагая и Всемилостивая Мати, возринанные согрешивших и многими напастьми обуреваемых, в скорбях пребывающих и от бед одоленных, и покрыны честным Твоим умофором от всякого зла, Ты, бо Владычица, есть заступница и покровительница наша, под кровом Твоим обретает утешение вся христианин. Умоли о прощении грехов наших, просвети умы наше светом, Сына Твоего, да не погибнем во грестях наших, но обрящим милости спасения. О Пресвятая Богородица, умоли возлюбленного Сына Твоего и Господа нашего, да укрепит ны вере и благочестии, да спасет ны от погибели вечные, да исцелит недуги душевные и телесные, и подаст силу к творению заповеди Его, молитвами Твоими отженет нас всякую силу вражию, да избавлены будем от злых духов, от напасти и скорбей, от врагов видимых и невидимых. О Мати Света и надежда всех христиан, вознеси молитвы Твои к престолу Сына Твоего, да благословит ны миром, здравием, спасением и укреплением в добрых делях, укрепи сердца наши в терпении и любви, просвети ум наш разумением Божиим и настави на путь правый, ведущий ко спасению. О Всепетая и Всехвальная Богородице, покрыны недостойные честным и всесильным Твоим покровом, избави от напрасной смерти, от гнева Божия, от нападения вражей, от всякого искушения. Умоли Господа нашего, да сохранит ны в правой вере
и жизни чистой до последнего издыхания, и подаст твоим заступлением безбедное и мирное житие и добрый ответ на страшном судище. О пречистая Владычице, Мати Господа нашего Иисуса Христа, прими молитвы наши подальше нам от всякого зла избавления, укрепины в вере, надежде и любви, и спроси у Бога нам прощение грехов, мир и спасение душам нашим, да воспевши тя на земле, сподобимся во славе вечней, с ангелы и всеми святыми прославлять имя Пресвятые Троицы, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О Пресвятая Владычице, Богородице, взыграние наше, Тебе, яко к теплой заступнице и милостивой Матери всех христиан, с верой и умилением прибегаем, возри на ны, грешные и недостойные рабы Твоя, по святейшему образу Твоему со слезами припадающих и услыши молитву нашу, я же с сокрушением сердечным приносим. Напишите имена и прошение в комментариях. О Мати сладчайшая от всех родов избранная, благодатью Божию преисполненная, от Сына Твоего и Бога нашего, дарованная нам заступление и покров, Ты еси утешение печальных, прибежище бедствующих и врачевание болящих, не презри нас в немощах душевных и телесных пребывающих, но простри над нами покров Твоей милости, исцели язвы души телес наших, избави нас от беды напасти, от клеветы и злобных ухищрений вражьих, укрепи нас в терпении и во всех Богих делях. О Богородице Пречистая, очисти сердца наши от всякие скверны греховные, умягчи ожесточение душ наших и направи стопы наши на путь спасения, даруй нам дух покаяния истинного, дабы чистым сердцем и светлым умом восхваляти Владыку нашего Иисуса Христа, Сына Твоего, сподобилися. Укрепи нас в вере и любви, да во всем житии нашим Божию волю исполняем. В добродетелях пребываем и непрестанно благодарим за неизреченные милости. Воспеваем Тя, Царица Небесная, и совословим Тя, яко неизреченную благодать Твою зрящи, в помощи и заступлении Твоем, Ты еси радование плачущих, скорбных утешения, болящих исцеления, сирых и вдовиц покровительница. Не остави нас, Пресвятая Богородица, в нищете и нуждах житейских, но подай нам все благопотребное для спасения нашего, мир душевный, здравие телесное, успех в делах благих и всякое благословение Божие. О Владычице всемилостивая, умоли Сына Твоего и Бога нашего, да не оставит нас во грехах наших погибнути, но да дарует нам покаяние и прощение согрешений наших, просвети наш ум, просвети сердце наше светом божественной благодати, избави нас от всякого злого обстояния и огради нас от козней дьявольских, да в радости и мире душевнем по Твоим покровам приедем житие сие, и в день исхода нашего не постыдимся надежды на Тя возложенной. О Пресвятая Богородице, взыграние нашей заступления, моли Христа Бога нашего, да сподобит нас наследовать и Царствие Небесное, где же все святые с бесплотными лики словословят все святую Троицу, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Избранная от рода человеческого, благодатной Матери Господа нашего Иисуса Христа, явившейся радостью и утешением всему миру, восписуем песни хвалебную. Ты же, Владычице, нас от бед освобождая, и сердца наши в радости духовней утверди. Да с любовью зовем Ти, радуйся возвышение сердец наших к божественному ликованию. Ангелы на небесах с трепетом и радостью взирают на Тя, Богородице, зрящуюся Царицею радости и спасения человеческого рода. Мы же из глубины сердец благодарных восхваляем Тя таковыми похвалами. Радуйся, источник радости неизреченной, радуйся, Духа Святого, обитель чистейшая. Радуйся, свет радости божественной в душах наших возжигающая, радуйся, мрак печали разгоняющая, радуйся, звезда пути к Спасителю указывающая, радуйся, кроткая наставница на стези правды, радуйся, радость небес и земли, радуйся, возвышение сердец наших к божественному ликованию, видеть о Владычице благодати исполненную, спасение и утешение людям дарующую. Ангелы с благовением славятся, а мы грешни дерзаем воспевать, аллилуйя.
разум человеческий не может постигнуть и полноты радости Твоя, Богородице, но Дух Святый открыл Тебе быть Матерью всех скорбящих, мы же к Тебе прибегающе воспеваем, радуйся, радость всем чтущим Тя, радуйся, мир скорбящим душам подающая, радуйся, пристанище тихое в бедах житейских, радуйся, укрепление веры и любви, радуйся, помощнице нашего всякой нужде, радуйся, светозарная наставница к вечной радости, радуйся, надежда непоколебимая всех уповающих на Тя, радуйся, возвышение сердец наших к божественному ликованию, силой благодати Твоей, Владычице, Ты укрепляешь немощные души, взывая их к радости и упованию на Господа, потому с благодарением воспеваем «Аллилуйя», имея Тебя, Богородице, крепкую заступницу и Матерью любви обильную. Мы, грешные, дерзаем воспевать о Тебе, таковая, радуйся, утешение скорбящих, радуйся, покров всех к Тебе притекающих, радуйся, тьму греха разгоняющая светом благодати, радуйся, орудие мира и спасения, радуйся, верных, радость непреложная, радуйся, тишина душ, бурею мятежей одержимых, радуйся, путь ко спасению верно указывающая, радуйся, возвышение сердец наших к божественному ликованию, бурю греховную и скорми житейскими одержими, утешение в Тебе обретаем, Богородице, ибо любовью Твоею просвещаются сердца наши, научаясь воспевать «Аллилуйя», слыша глас Твой исполненный тишины и мира, сердца наши укрепляются верою, мы же недостойнее дерзаем, возвышать Тебе, радуйся, благодатное сияние любви божественные, радуйся, тихая пристань для страждущих душ, радуйся, сладкое утешение сердец сокрушенных, радуйся, ограждение от всякого зла, радуйся, благословение мира и тишины, радуйся, радости, отягченные грехами воздвизающие, радуйся, ликование праведных в Царстве Небеснем, радуйся, возвышение сердец наших к божественному ликованию, яко звезда светозарная Ты, Богородица, явилась миру, радостью и утешением наполняя сердца верных, воспевающих Господу, Аллилуйя, видя неизреченную Твою любовь к роду человеческому, взираем на Тебя, Владычице, с благовением воспевая, радуйся, свет миру от вечного света восприемлющая, радуйся, деяние благодати Духа Святого, радуйся, слава Церкви Христовой, радуйся, помощь немощным и обремененным, радуйся, заступление крепкое во всяких напастях, радуйся, красота духовного мира, радуйся, похвала ангельская, радуйся, возвышение сердец наших к божественному ликованию, проповедуй все концы земли милость Твою, Богородице, яко Ты являешься светом и радостью всем верным, мы же от спасительной Твоей благодати и вдохновляемой восславим Богу, Аллилуйя, Ты есть светильник неугасимый и путь к вечной радости, Богородице, всем Тебе прибегающим являешь мир и утешение, потому воспеваем Тебе таковая, радуйся, звезда мрак печали рассеивающая, радуйся, утешение всех страждущих, радуйся, кротость сердца ожесточенная и смягчающая, радуйся, благодатное обновление душ, радуйся, защита от врагов видимых и невидимых, радуйся, незримая помощница верных, радуйся, радость неоскудевающая, радуйся, возвышение сердец наших к божественному ликованию, хотя просветить души человеческие светом истинной любви, Господь, даровать Тебе, Богородице, быть Матерью радости и спасения, потому благодарно взываем «Аллилуйя». Ты, Богородице, яко скиния Божия, исполнена света божественного и напояешь души наши благодатным утешением, мы же озарение Твою благостью воспеваем. Радуйся, заря спасения грешных, радуйся, мир сердца умиротворяющий, радуйся, небесная радость земнородных, радуйся, щедрая подательница благ духовных, радуйся, возрождение веры оскудевающей, радуйся, тихая пристань душ мятежных, радуйся, ключ радости вечной, радуйся, возвышение сердец наших к божественному ликованию. Чудесной силой благодати Твоя, Богородица, заряешь Ты сердца наши, сокрушенные грехами, и возвышаешь их к небесным радостям, потому с умилением воспеваем Богу, Аллилуйя.
стена крепкая и прибежище надежное, си Богородицы всем к Тебе притекающим, даруешь радость и мир душам нашим, и потому с любовью воспеваем, радуйся сила в немощи нашей, радуйся свет, путь к Богу указующий, радуйся укрощение бурь житейских, радуйся радости, сердца утомленные оживляющие, радуйся града нашего всяком искушении, радуйся печали в радость претворяющая, радуйся твердыня любви Христовой, радуйся возвышение сердец наших к божественному ликованию, всякое естество ангельское и человеческое девица великой милости Твоей Богородицы, ибо через Тебя даровано спасение и радость всему миру. Мы же недостойны взываем ко Господу, аллилуйя! Многовещанные уста не могут достойно восхвалить величие Твоего, Богородицы, но мы от сердца благодарного дерзаем воспевать Тебе, таковая. Радуйся, радость мира неоскудевающая, радуйся, свет верных сердец, радуйся, красота Церкви Божественная, радуйся, подательница мира и благодати, радуйся, утешение в дни скорбей, радуйся, ходатайце о нас пред престолом Вышнего, радуйся, радости, небо и землю соединяющее, радуйся, возвышение сердец наших к божественному ликованию, спасти мир от печали и скорби восхотела Ты, Богородице, яви в радость неизреченную и мир всем, к Тебе прибегающим, потому с любовью и благодарением воспеваем Господу, аллилуйя! Ты си Богородице, покровительница и заступница рода христианского, сиянием благодати Твоей озаряющая нас, мы же, вознося к Тебе молитвы, воспеваем, таковая, радуйся солнце лучами любви, согревающее сердца, радуйся дарительнице мира и тишины, радуйся чистота души, возносящая ко Христу, радуйся неугасимый свет на путях правды, радуйся щит и ограждение от стрел вражьих, радуйся радости, уныние душ врачующее, радуйся утешение в напастях непоколебимое, радуйся возвышение сердец наших к божественному ликованию, песни благодарения высылаем Тебе, Богородице, як уже заступницы и радости нашей, Ты молитвами Твоими укрепляешь нас и наставляешь в добродетели, да радостно воспеваем Богу, аллилуйя, светозарным пламенем веры озаряешь Ты, Владычице, сердца верных, мы же, уповая на Твое заступление с дерзновением, воспеваем Тебе, радуйся, источник любви неизреченной, радуйся, богоухание чистоты и святости, радуйся, тихая гавань спасения, радуйся, живоносная роса для душ, жаждущих правды, радуйся, хранительница мира в сердцах наших, радуйся, лучезарное одеяние благодати, радуйся радости скорби, притворяющая в ликование, радуйся возвышение сердец наших к божественному ликованию. Благодать Твоя, Богородица, источает на все земные пределы радости спасения, всех Ты приводишь к миру и к свету истины, потому в единении сердец воспеваем Богу, аллилуйя, воспевая великие милости Твоя, Богородица, благодарное сердце радуется о спасении, я же через Тебя даровано, мы же в похвалении возглашаем, радуйся радость вечная для праведных душ, радуйся прибежище и утешение в бедах, радуйся пристанище спасения для всего мира, радуйся ходатайство грешных неизменное, радуйся светоносная лествица к Царствию Небесному, радуйся венец славы и радости, радуйся чистота грехом неоскверненная, радуйся возвышение сердец наших к божественному ликованию, о всеблагая и пречистая Мать Господа нашего Иисуса Христа, прими наши недостойные пения и молитвы, я же приносим Тебе, утверди нас в вере, огради от всякого зла и удостой, вечной радости да с любовью и благодарением, взываем ко Господу, аллилуйя, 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 о всеблагая и пречистая Мать Господа нашего Иисуса Христа, прими наши недостойные пения и молитвы, я же приносим Тебе, утверди нас в вере, огради от всякого зла и удостой, вечной радости да с любовью и благодарением,
взываем ко Господу, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. О Всеблагая и Пречистая Мать Господа нашего Иисуса Христа, прими наши недостойные пения и молитвы, я же приносим Тебе, утверди нас в вере, огради от всякого зла и удостой, вечной радости, да с любовью и благодарением, взываем ко Господу, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Ангелы на небесах с трепетом и радостью взирают на Тебя, Богородице, зрящуюся Царицею радости и спасения человеческого рода. Мы же из глубины сердец благодарных восхваляем Тебя таковыми похвалами. Радуйся, источник радости неизреченной, радуйся, Духа Святого, обитель чистейшая, радуйся, свет радости божественной, в душах наших возжигающая, радуйся, мрак печали разгоняющая, радуйся, звезда, пути к Спасителю указывающая, радуйся, кроткая наставница на стези правды, радуйся, радость небес и земли, радуйся, возвышение сердец наших к божественному ликованию, избранную от рода человеческого благодатной Матери, Господа нашего Иисуса Христа, явившейся радостью и утешением всему миру, воспесуем песнь хвалебную, Ты же, Владычице, нас от бед освобождай, и сердца наши в радости духовней утверди, да с любовью зовем Ти, радуйся возвышение сердец наших божественному ликованию, о Пречистая и Преблагословенная Дева, Владычице Богородице, взыграние наше, моли Сына Твоего и Бога нашего да услышит, моления рабов Твоих, к Тебе с верой и упованием припадающих. Напишите имена и прошения в комментариях. Прими, о всемилостивое, недостойное моление наше, на сердцем сокрушенным и духом смиренным возносимое. Не отврати лица Твоего от нас многогрешных, но яви милость Твою неизреченную, я же от века к Тебе прибегающим является. О Матерь Света и Спасения, ходатайствуй пред Сыном Твоим, да сохрани чад наших в здравии душевном и телесном, оградит их от всякого зла, просветит их ум к постижению Божественной воли и укрепит на пути исполнения заповеди Его, благодатная омофор Твой, простирающая на все Твои рабы, покры нас и чад наших от видимых и невидимых врагов, даруй мир сердцам нашим крепостям и спасение душам. О всемилостивая заступница рода христианского, Пресвятая Богородица, воздвигни чад наши в страхе Божьем, настави их на путь правды, обогати их добродетелями, да будут они светильники Христова света во тьме мира сего, укрепи их против козней вражьих, научи творить волю Божию и сподоби наследовать и жизнь вечную. Укрепи нас, родителей и их, в делании благих, да будем достойными воспитателями и наставниками, чад наших благочестия и вере, о Всеблагая Сладчайшая Матерь, взирай на нас, сокрушающихся за грехи наши, не презри слез наших и молений, но подай нам недостойным радость спасения, обрати сердца наши ко Господу, даруй покаяние истины и оставление грехов, молись непрестанно о спасении всех нас, грешных, да прославим Тебя, Матерь Христа, Бога нашего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О Пресвятая Владычице наша Богородице, Матерь Господа Иисуса Христа, заступница теплой покрови нерушимой, к Тебе припадаем со слезами и умилением, мы недостойные рабы Твои грехами обремененные, скорбями обуреваемые и умильно вопием. Напишите имена и прошения в комментариях. Услыши молитву нашу и вознеси к Сыну Твоему Богу нашему, да помилует и спасет нас по милости Своей, о Пречистая Дева, всемилостивая Мати, прими молитвы недостойные, чтущих Тя и с любовью призывающих имя Твое, пролей на нас богатую милость Твою, и спроси у Христа Бога нашего здравия душам и телесам нашим, подашь благодать Свою чадом нашим, да возрастут во страхе Божьем, в вере и благочестии, укреплены будут силою благодати Христовой, о Матерь Божия, надежда всех христиан, не остави нас в обстояниях наших, покрой нас честным Твоим омофором, избави от врагов видимых и невидимых, утоли скорби наши, огради дома нашим миром и любовью, настави на путь спасения, да прославим вкупе с Тобою Пресвятое имя Господа, о Владычице милосердная Мати, в житейских бурях прибежище нам явившая, Ты боись и покровительница верных и спасения нуждающихся,
прийми нас, грешних, і просвіті душі наші, святом благодаті Твоєї, отвороті біди, недуги і напасті, огради серця наші міром, укріпі нас, в терпенні, смиренні і любві к Богу і ближнім. Пресвятая Богородице, Мати Божия, взываем к Тебе с упованием, умоли Сына Твоего и Бога нашего, спасение душ наших, утеши страждущих, подашь оздравие болящим, поддержи унывающих, направи заблуждающихся, избави нас от скорби, бед и напастей, даруй всем к Тебе прибегающим благодатную помощь Твою и предстательство, о Мати милосердия, утешение всех печальных, подашь нам прощение грехов наших, вымягчи сердца ожесточенные, вразуми заблуждающихся, утверди нас на пути истины, исправи дела наши, укрепи в вере и благочестии, подашь все полезное к спасению душ наших, да все мы Твоим предстательством и ходатайством спасаемые, воспоем славу Богу нашему, ныне и присно, и во веки веков. О, Пречистая Богородица, Мати жизни и света, Ты иси радости наше и упование наше, утверди нас в вере Христовой, подашь милость свою на пути земном и приведи нас к Царствию Небесному, да в Тебе обрящем покров и прибежище, да в Сыне Твоем обрящем спасение и жизнь вечную. Тебе воспеваем, Пречистая Мати Христа Бога нашего, и с любовью величаем Твое Пресвятое имя. Аминь. О, Пресвятая Владычице Богородице Дева Мария, Мати Господа нашего Иисуса Христа, взыграние наше радостное, покрови всемощный и прибежище скорое, с умилением сердец наших припадаем к Тебе все благословенное и моления смиренные приносим, да благоизволишь их приятие, и умолишь и Сына Твоего и Бога нашего излияти на немилость свои щедроты неизреченные, Пречистая Мати Избавительница наша от беды и скорбей, утешение страждущих, надежду безнадежных, покровие и спасение грешных, умоли Господа Вседержителя да простит нам согрешение наше вольное же и невольное, словом, делом и помышлением судеянное, и наставит нас на путь истинный, еже ко спасению. О Мати Света, озари души наши светом Сына Твоего, избави нас от мрака греховного и лукавых сетей, да возрадуется сердца наше Тобою, наша заступница и ходатайце пред Господем, о Владычице милосердием исполненное, возри на смирение наше, избави нас от всякие скорби, беды и напасти, от болезней душевных и телесных, от враг, видимых и невидимых, от козней дьявольских, от пагубных помыслов и гордыни, Ты иси наше упование, Ты иси наше прибежище, не остави нас, Мати Пречистая, в тяжких обстояниях и искушениях, но укрепи нас силой молитв Твоих, духом крепости и терпения. О преславная Богородица, Царица Небесная, простри над нами покров Твой честный, защити нас от всякого зла. Напишите имена и прошения в комментариях. От меча, огня, потопа, глада, пагубные язвы и напрасные смерти, от клеветы злых человек, от зависти и ненависти, умоли всемилостивая Владычице, Господа нашего, да не предаст нас в руки врагов наших, видимых и невидимых, но сохранит нас под кровом милости Своя, даруй мир и тишину домам нашим и душе каждой, к Тебе прибегающей, о заступнице усердная рода христианского, чистая непорочная Дева, прими молитвы наши смиренные и донеси ко престолу Сына Твоего, Бога нашего, да милостив будет к нам грешным и немощным рабам Своим, и да спасет души наша, помози нам, о благодатная, в час кончины нашей не лишитеся покрова Твоего и предстательства Твоего, да не впадем в искушение, но спасемся молитвами Твоими, укрепи нас в вере, умножи любовь и всякую добродетель, да прославляется имя Твое святое и имя Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, ныне и присно, и во веки веков. О, Пресвятая Богородице, Мати милосердия, утешение, взыграние наше, скорая помощница и покрови наш, прими нас по Твой пресветлый всемощный покров, заступи и защити нас от всех врагов наших, даруй нам мирное и благочестивое житие, в мире и любви к Богу и ближним да предем течение жизни нашей, удостоившись Твоего предстательства и заступления во Царстве Небеснем, Тебе слава и хвала с Отцем и Сыном и Святым Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О Всеблагая и Всепетая, Владычице наша Богородице, Пречистая Мати Господа и Спаса нашего Иисуса Христа,
прибежище и утверждение всех верных, заступница всех скорбящих и обремененных, преклоняем колено сердца нашего и с умилением вопием к Тебе. Напишите имена и прошения в комментариях. Услыши нас недостойных, и яви милость Твою, избавляй от всяких бед, скорбей и болезней, и даруй здравие душам и телесам нашим. О, Мати всемилостивая, Ты есть источник милости и благодати, спасения страждущих и утешения плачущих, возринанные, обуреваемые бедами и немощами, и простри честные Твой покров над всеми нами, ограждая от стрел вражьих, видимых и невидимых, ниспошли нам, рабам Твоим, благодать Сына Твоего и Бога нашего, во укрепление веры, надежды и любви, нападашь нам силы в благочестии, житие наше устроять. О, милостивая и всемилосердная Мати, не остави нас недостойных день испытаний, скорби навсегда быть с нами, руководя к тихому пристанищу спасения. Прими моление наше, яко благосердное, и не презри слез наших, но подашь благопотребное ко спасению нашему и вечному блаженству. Тебе, о Дигитрии нашей, воздаем славу и благодарение, и Твоему Сыну Господу нашему Иисусу Христу, с Отцем и Святым Духом, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Ставьте лайки под видео, пришлите это видео ближним вашим для распространения Слова Божьего. Благословение Пресвятой Богородицы пусть пребывает со всеми нами.